Прекрасно. Итак, всем привет. Я хочу записать это видео обращение, грубо говоря, просто так, потому что только что случилось то, чего все долго ждали. Оно на русском языке, хотя я, в принципе, украиноговорящий, но я считаю, если кто-то из других стран захочет посмотреть, что, что у нас сейчас делается здесь, ну, он как бы хотя бы меня поймет и не будет спрашивать, что он сказал. А в Украине и так меня все прекрасно поймут. Итак, наконец-то закон, который говорит о том, что э, многие ресурсы некой компании, которая находится в Российской Федерации на данный момент в Украине, подпадают под санкции. Таким образом, их действие будет блокировано. Сюда подпали Mail.ru, Яндекс, ВКонтакте. И таким образом очень долго э, в нашем обществе хайпилась тема о том, что это все-таки случится, это будет. Ну и сейчас это действительно случилось. То есть после работы, когда я пришел домой и попытался таким же, знаете, отработанным движением проверить новости на приложении ВК, ну ничего не получилось. Сначала я почувствовал что-то такое, знаете? О, потому что действительно я подсчитал приблизительно 7 лет, которые мои последние жизни. Каким-то образом постоянно были неотъемлемо связаны с ВКонтакте. Там были как и позитивные моменты, так и негативные. Я не пользовался практически другими ресурсами, не потому что как бы, я был каким-то ярым противником данных продуктов, но тем не менее у меня, например, не было надобности пользоваться Mail.ru так как есть много других почтовых серверов, к примеру. Я не пользовался Одноклассниками, потому что мне еще там не сорокешник, да. Но тем не менее, как бы я активно пользовался ВКонтакте. Ну и вообще не знаю, что такое Яндекс. Кроме того, что это есть Яндекс Браузер, потому что как бы мне хватало также других всяких продуктов. А таким образом, на данный момент действительно не все операторы, а как я понимаю, только самые продвинутые. Уже отключили доступ к ВК, ну, я так понимаю, и другим сайтам, которые подпадают под санкционный список. Ну, в принципе, жизнь на этом не остановилась, как ни странно, однако неприятный некоторый осадок остался. Причем он больше касается не того, что это не работает, а именно того, каким образом все это было сделано. Итак, если говорить уже более приземисто, то почему возникли санкции? Потому что у нас санкции везде, санкции повсюду, как бы Россия, Украина сейчас находятся в таком непонятном, точнее понятном, но не всем, в принципе, не всем понятном положении принимается много опрометчивых решений, хотя с одной стороны я полностью поддерживаю могу, политику нашего государства о том, что действительно э, те ресурсы, которые были блокированы, они могут находиться действительно в тех руках, которые нам не очень сильно выгодны, э, ну и даже я не очень силен как бы в общей политике, но все говорят о том, что это все сайты, которые читаются ФСБ, что существует определенное законодательство, по которому, по которому надо сохранять переписку в течение шести месяцев. В общем, очень много разного такого. Ну, не знаю, как бы я с этим не сталкивался, мне это не интересно, и поэтому, поэтому так. Да. Я хочу просто сейчас сказать о том, что, вы понимаете, когда, например, действительно твоя жизнь во многом связана, и не только жизнь, то есть там какое-то примитивное развлечение, когда ты просто там заходишь, читаешь новости, смотришь на какие-то там, не знаю, картинки, мемасики. Вот, а у тебя достаточно много чего завязано на данные продукты, то, э, ну, стоит немного так даже не по себе. Если что касается лично меня, то я не знаю, как, бы, как будет развиваться дело дальше. Возможно, как я уже сегодня сказал своей маме, возможно, я буду больше проводить час с тобой, Тоши. Я не буду давать и садиться постоянно в своем гаджете. Но тем не менее, есть такие ситуации, когда ну, люди теряют довольно-таки много разных ресурсов, благодаря которым они выживали. К примеру, многие мои знакомые, которые ну, занимались разного рода там деятельностью в интернете, да, у которых почта была непосредственно на mail.ru, просто не смогли туда зайти а это значит они не смогли там вовремя например ответить на какие-то заказы получить информацию по пересылке и так дальше то есть не надо этого долго объяснять практически очень много бизнеса а в украине это достаточно популярная тема просто как бы на данный момент недоступно и что с ним делать дальше тоже как бы непонятно с другой стороны также хайп, который возник в сети за последнее время Наверное, каждый видел некоторые советы о том, как можно обойти данную защиту, как можно э, все-таки посещать, все, пользоваться всеми этими сервисами. Но тем не менее, как бы ну, это, это даже не противозаконно, это обычно. А я попробовал только один из данных способов. В принципе, в принципе, у меня получилось соединиться с ВК, но тем не менее как бы способ оказался достаточно неудобным и в повседневной жизни я не знаю насколько долго это продлится что обидно обидно то действительно что я я уже понятно я как бы могу найти себе и какое-то другое развлечение и даже ну пользоваться тем же Фейсбуком, который действительно похож но достаточно ну, он не по большей мере предназначен для людей нашей широты. Я хочу сказать о том, что действительно было сложно поначалу разобраться с тем, как работает эта штуковина. Много чего мне непонятно до сих пор, нам, наверное, придется все-таки изучать. Что касается людей более старшего возраста, то там как бы, если кому-то это пошло с самого начала то Он активно этим пользуется. Если кому-то не пошло, то по моим наблюдениям пользоваться этим он ну, или будет вынужден учиться долго и нудно, или не будет пользоваться вообще. Что касается молодежи, особенно молодежи школьного возраста, я не беру сейчас во внимание тех детей, которые именно дети, да, которые регистрируются в ВК, ставят там, что им там 18 или там просто не указывают свой возраст. И там смотрят всякие тоже там, мемасики или всякие примитивные видео касательно игр и всего остального. Изучать Facebook для них сейчас это будет ну, абсолютно как бы невозможно. В Вконтакте у них было все там просто, все все понятно, все нормально. изучать что-то новое, ну это, конечно, займет определенное время. А, обидно в чем? Обидно в том, что когда наше государство все-таки приняло это решение вот так вот взять и заблокировать, не было предоставлено никакой альтернативы. То есть, если берите там тот же, идите в какую-то другую соцсеть, делайте Facebook, не знаю, если бы, возможно, не могу утверждать, но если бы я принимал подобные решения на уровне там, законопроектов и продумывал что-то, и действительно, в первую очередь, беспокоился бы о гражданах, гражданах своей страны, Наверное, надо было подумать более широко над какой-то действительно альтернативой. Если бы, то, то есть нельзя говорить, что а, там они какие-то там глупые люди, да, потому что ну, люди далеко не глупые. Или эти люди думают только о себе. Потому что если бы эти люди думали только о себе, на уровне всего этого хайпа они уже давно придумали какой-то аналог, влили туда определенную сумму и вместе с подписанием данного законопроекта, наверное, бы сразу сказали, а знаете что, а вот есть отличная наша там же, отечественная сеть, которая полностью как бы простая в управлении, всем подходит, абсолютно безопасная, там, ну, например, там, ну, не ФСБ, а СБУ будет это читать, э, или не будет вообще никто читать, не знаю. Тем не менее, альтернативы предоставлено не было. Никаких возможностей тоже не было. Никто почему-то не захотел на этом заработать, но я думаю, что в скором будущем найдутся очень много разных, наверное, не совсем качественных вариантов, которые будут пытаться каким-то образом заместить сегодняшнюю пропажу. Э, таким образом, это та ситуация, которая складывается сейчас именно с ВК. Что касается других ресурсов того же Mail.ru, уже есть информация, например, о людях, которые предлагают за ну за разные суммы настроить vpn сервера или там поставить какое-то дополнительное программное обеспечение для того чтобы там люди постарше или которые вообще не понимают чем имеют дело или те которые просто не, не заморачиваются не, не о том как это работает просматривать своих любимых одноклассников или получать ту же почту на mailru вот и я думаю что в ближайшее время очень много не совсем я не, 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 не говорю не совсем честных людей, да, которые этим занимаются, а тех людей, которые поймают свою струю и захотят на этом заработать, на этом таки заработают. Хотя, по большому счету, действительно при каких-то несложных манипуляциях можно возобновить доступ ко всем заблокированным на данное время серверам. Вот. То есть, это то, что я хотел сказать в самую первую очередь. Я не знаю, то есть, когда проснусь завтра, обычно я сразу действительно тянулся к гаджету и что-то делал. Куда потянусь теперь, тоже как бы я совсем не, не особо представляю, но это покажет завтрашнее утро. Ну, я надеюсь, оно будет добрым. А, ну, и если это видео наберет достаточное какое-то количество или там просмотров, или вопросов, я с радостью его продолжу, отвечу, расскажу, как дело идет дальше. Всем спасибо. Доброй ночи.